все жители курортных городов ругают приезжих отдыхающих. О, опять они. Я не буду этого делать. Я с благодарностью. Благодаря вам живут эти города. Но у меня только один вопрос. Почему вы выходите в трусиках и бусиках с моря, потом в город? Вот вы в Саранске так делаете? Или в Ярославле? А почему в Геленджике так? В МФЦ, в поликлинике. Еще вот это типа псевдоприкрытые парео или сеточками. Ну, камон, ну, одевайтесь, надевайтесь. Уже пофиг, как это говорить. Просто сделайте это. С уважением. Крик души местных в Геленджике.